Євросоюз потрапляє в нову залежність від Росії, як пише видання Financial Times, в ЄС зростає залежність від російських добрив, оскільки місцеві виробники не можуть конкурувати з дешевими російськими продуктами. Відсутність виробництва добрив у Європі може призвести до залежності від імпорту із недемократичних країн, таких як Росія та Білорусія. Росія не Беларусь, это тут связку надо использовать, они остались а, чуть ли не самыми приоритетными поставщиками этой продукции, не потому что других нет, а просто потому что не было налажено возможность получения товара из этих стран. И, собственно, проблема, с которой мы сейчас столкнулись, я имею Европа столкнулась, это то, что не налажен был механизм поиска необхідних поставщиков, які замінили б Росію і Республіку Білорусь. Як пише видання, третина імпорту такого добрива, як карбамід, у ЄС надходить із Росії. Потік дешевих російських добрив може витіснити європейських виробників із ринку, створюючи довгострокову загрозу для сільського господарства регіону. Європейські виробники добрив стверджують, що дешеві російські добрива. Підривають їхню конкурентоспроможність. Петер Цингер, генеральний директор СКВ «Стікштофверке Пістриц, найбільшого виробника аміаку в Німеччині, зазначив, що європейські виробники не можуть змагатися з російськими, оскільки останні платять значно менше за природний газ. Експерти пояснюють, для Європи закупівля дешевих добрив у Росії та Білорусі бізнес і зиск. тож тут все просто. Проблема в том, что надо наладить поставки с альтернативных рынков, пойти на определенные убытки, потому что мы понимаем, что Россия и Беларусь неплохо себя чувствовали на рынке удобрений, по той простой причине, что они по достаточно выгодным ценам Европе предлагали свои удобрения, и Европа, которая не хотела заниматься этим сама, и которая не думала об альтернативных вариантах, очень даже концентрировалась на... Росії Республіки Білорусі. генеральний директор Яра Інтернешнал Свеєнторе Хольсетер попередив, що Європа лунатично потрапляє в залежність від російських добрив. Західні санкції проти Росії передбачають винятки для експорту продовольства та добрив, щоб не зашкодити глобальній продовольчій безпеці. Однак європейські виробники вважають. Що Москва використовує ці лазівки для фінансування своєї військової кампанії, проте, не зважаючи на погрози, Брюссель навряд чи відреагує на заклики до запровадження санкцій щодо російських добрив, пише Financial Times. Політики все ще пам'ятають про високі ціни на добрива у 2022 році, та загрози продовольчій безпеці. А зараз ситуація, яка виникла, із за того що все таки Європа недостатньо, як мені здається, выстроила себе стратегию избавления от зависимости от России. И отсутствие вот этой стратегии, которая давала четкие ответы на то, что мы не берем Россию и Беларусь, и, соответственно, мы налагаживаем Вистраю давайте так поставки з других стран стран, краї, які є неплохими ігроками. Проте українські експерти впевнені, Европа нарешті, має ухвалити рішення та відмовитися від російських добрив. Тут, тут і, і, проблема в мені кажется, недостаточной мотивированности тех игроков на рынке удобрений Европы, которые могли бы лучше подготовиться к избавлению от зависимости от России и Беларуси. В который раз за эту полномасштабную войну мы вспоминаем высказывание в тот момент премьер-министра Великой Британии Бориса Джонсона о том, что Европейскому Союзу пора бы определиться, он за принципы, либо за, за принципы, либо за деньги. В том плане, что Европейский Союз Конечно, мог бы спокойно себе позволить минимизировать, пол, а то и полностью избавиться от зависимости от не только удобрений, но и других товаров из России и Беларуси, но это было бы ему в Из-за того, что альтернативные варианты более, более дорогостоящие, Европа, Европа воздерживается от uh, полномасштабного поиска альтернатив, но, опять-таки, повторюсь, это возможно, но это дороже. Головный консультант Национального института стратегичных исследований Иван Ус озвучивая список альтернативных рынков для закупивли які яким может ЄС. Це, Во-первых, Латинская Америка, там тоже есть производство. Это Австралия, тоже не надо забывать про Австралию. В конце концов, э, если берем, давайте так, восточную Азию, даже Юго-Восточную, все-таки это не Корея, не Япония, это больше вот э, Малайзия, э, примерно. Индонезия в меньшей степени, но вот больше Малайзия, то есть страны, которые имеют достаточно неплохие развитые химические промышленности, и которые в том числе могли бы своими удобрениями помочь Европейскому Союзу. То есть да, я согласен, плечо доставки больше, но обе... с другой стороны вы получаете меньше зависимости от страны, которая вообще-то вам угрожает. То есть... И чем швидше в Европе найдут оптимальные решения, тем краще что есть внутреннее давление отдельных представителей Европейского союза, которые уже прямо говорят, что из-за того, что ваши санкции не срабатывают экономически, из-за того, что вы не идете на эти ограничения, вы в перспективе рискуете столкнуться с ситуацией, когда пятая статья НАТО, а большинство стран Европейского союза не в НАТО находятся, будет на практике применена, когда вы должны будете отправлять свои войска для защиты сначала восточных рубежей Европейского Союза, а в перспективе, может, и своих стран. Что большая война – это не теория, это то, что у них произойдет, если сейчас не остановит Россию.